видео наборы для творчества, стиральную машину и бижутерию. Давайте начнем. Сейчас Ляна откроет свой подарок, а у меня свой. А Ивана свой. Здесь стиральная машинка. Покажем упаковку. Это она такая. Сзади еще. Здесь показана девочка, играющая в нее. Lots of film. Давай открывай. Давай. На картинке, на картинке. Стиральная машина, можно заливать туда воду. Но батареек у нас сейчас пальчиковых нет, так что в другом видео мы покажем. Я сейчас приду за ножом. Давай. Вот, я уже Давай. С ножом детям не брать. Давай. Вот здесь. Чтобы до конца открылась. Давай. Смотрите, она вот в таких цветочках. Вот открывай свой подарок. Давай. Открывай. Мне уже самое интересно, что это. Видите? Такая штучка. Она, кстати, нам пригодится в следующем видео. И вот такая Давайте вот поскорее наберем подписчиков. стиралочка. Давай. Я пишу. Стиралка, в общем-то, как настоящая. Здесь даже труба есть. Я не знаю, можно туда наливать воду или нет. Но мне кажется, да. Вот так. Она закрыта сейчас, а сейчас открыта. До конца ее лучше не открывать. Вот такая. Закрываем. Она такая розовая, беленькая. Кнопочка Start, On, Off. Еще такие кнопочки, не знаю для чего. Как-то ты открывала, Ляна. Вот эту штучку. Такая, Давайте туда, как я. бы порошок надо заливать, я не знаю. Давайте я вам открою. Давай. Не очень я могу. Сейчас. Вот. Она сама Как настоящая темно-розовая. стиралка. Темно-розовенькая. Так, закрываем. Фиолетовая и внутри розовая. Труба, как я уже сказала, вообще выглядит как настоящая стиралка. Закрываем мы тоже так. Да? Все. Лучше у тебя стиралка. А смотрите, что она еще делает. Она вот так делает. Но батареи нет. Потому что, мы сейчас не снимем, как мы ее вставляем, потому что сейчас у нас батареи нет. Ну, давайте перейдем к моему набору. Можно я его открою? Нет, ты свой открыла. Нет, это ты. Вязание крючком. Нож детям не игрушка. Ну, пожалуйста. Вязание крючком, тут написано. Набор для детского творчества. Набор цветная пряжа, крючок для вязания. Подробная инструкция внутри. Ну и там еще много чего. Открой для себя удивительный мир вязания. Да. Здесь еще вот такие картинки. Можно чехол для телефона, перчатки. Но я постараюсь сделать или вот такие перчатки. Ну и для телефона тоже не забуду сделать. И маме что-нибудь. Ну что ж, начнем. Сейчас я ее открою. Давай, с одной стороны я открою, а с другой ты. Теперь ты с этой стороны открой. Открывай. Вот. Да, сейчас нож сломаю. Все, мы открыли. Нож в сторону. Ну, что?
Дай бумажку. Без упаковки типа выглядит вот так. Девочка с перчатками. Ну, открываем. О, Смотрите, там больше ничего нету. Пусто. ага. И все? Крючок там тоже. Крючок у нас там. Что-то я вот не вижу. Мама, разберись. Нет, коробки шли, нет тут. У нас нет крючка. Удивительно, друзья, здесь нет крючка. Как тогда вязать будет? Здесь есть крючок, видите? Где? Внутри сейчас. Сейчас я сама. Ой, Сама. вот эти сделай нормально, нитки. У нас чуть-чуть развязались. Ну все. Крючок оказался. Мама нам его нашла. Вот такой он. Большой. Тонкий. Такой. Сейчас мы разберемся. Шоз. Это вот крючок специальный. Шоз. Ну все, закрутили. Здесь написано Крючок у нас шоз. оказался. Здесь написано шоз. Вот здесь. Я не вижу. Да, Здесь вот написано так. шоз. Крючок у нас такого золотого. У нас этих ниток 3 цвета. 3 цвета ниток. Бежевый Это какой-то, бежевый, да. желтый и белый. Теперь я расскажу вам о крючке нашем. Крючок у нас вот такой. Золотистый такой. Крючок есть крючок. Ничего обычного. Ничего необычного. Не порть. Положи в коробку. Здесь у вас написано нет 0,30 литр. Номер 1. Сейчас мы ложим обратно. И в Дай следующем сюда, видео ноты разойдется. я покажу, как я буду все это делать. Вот так. Коробку положи. Сейчас я все положу в коробку. И мы откроем бижутерию. А я уже Вот. Бижутерия. Она у нас такой коробочная. Сейчас я принесу еще одно дополнение. посмотри, что она сделала. Инструкцию мы не забудем сейчас положить. Главное, что инструкция. Моя сестренка. Здесь в таком пакетике файл. Бижутерия. Начнем вот с этого. Для рамочки цветочек с вазочкой. Это моя тетя сама сшила своими руками. Они здесь Еще с надо ниточками. к ней рамочку купить. И вообще отлично будет. Но надо нам купить. Мы завтра же поедем и купим. Покажем на видео, какая она может быть. Так. Но если не сможем, не покажем. Дальше покажу. Есть такая такие эти бусинки. Очень большие. Они такие связанные колечком. Они на самом деле очень красивые. Сейчас мы примерим.
комментариях, красиво или нет. Дальше сережки покажу. Далее идут вот такие вот сережки. Они такие. Они такие висячие. Это сережки мои. Ой. А вот моей сестры, я не знаю, куда делись. Сама не знаю. Это ложим мы обратно. Я еще дополню. Они вот такие черные. С таким полукругом. Вот здесь дырочка. Золотые. Это тоже золотые. Чистые. Спила было. Так, мы это сделали. А теперь сережки. Тоже золотые, чистое золото. Вот такие вот они. Не видно. Вот сейчас. Вот такие. Там черные такие камешки. Золото чистое. Вот. Бриллиантики Сваровски. И здесь тоже. Вот такие. Нет, нет. Не надо. Все. Убираем сейчас я. Я сама учительница купила. Бла-бла-бла. Ну что ж, мы описали это. Наши как бы бьюсы. Это сережки золотые. И еще одни золотые сережки. Ну что ж, подведем итог. Вы должны подписаться на мой канал, если хотите, конечно. Поставить лайк, если хотите. И написать комментарий. А выигрыш надо подписаться на мой канал. И в инстаграме тоже на меня подписаться. Илана Чурчицова. Подписывайтесь, пишите комментарии. Тот выиграет. Я еще не знаю. Но какие-нибудь школьные штучки, как хотите. Напишите в комментариях. Пока. Подписывайтесь и ставьте лайки.